Всем привет. Вопрос такой. А сколько по времени мы гуляем? Так, ну мы гуляем 2 или 3 раза в день. Но это зависит от работы. Если есть время, то мы гуляем и час, и можем и больше погулять за раз. Если нету времени, я гуляю 15 минут. Он выходит, по-быстрому сходит в туалет. Все, я ему пулером раз 10 кину, чтобы он устал. И все, мы идем домой. Если долго гуляем, то мы и покидаем, и отдохнем, и опять покидаем, и попрыгаем, и побегаем. А если нет, то 15 минут и домой.